наконец, Владимир Соловьев. Российский телеведущий, который имеет недвижимость за границей. Я люблю свою родину, вроде бы. Кстати, единственный человек, который донашивает костюмы за Стивеном Сигалом. А если серьезно, нам просто нужны сегодня хорошие шутки. Подскажите, а как придумать шутку? Ну как обычно это бывает. Берем, преувеличиваем действительность и в конце обманываем. Ну тогда у нас сегодня хорошие шансы! Поехали, нас люди ждут!